Здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня я хочу показать два ножа. Это перо G10 Титан М390. Здесь карбон на спейсере. Ну, как всегда, 90, 25. Сведен очень тонко. Режет хорошо, греет. Второй нож. Это модель Иньян с американским фиолетовым G10 М390. Клипсы попробовал анодировать. Это был первый опыт. Здесь синий алютек. Здесь 95 миллиметров длина режущей кромки и 31-32 миллиметров шириной. Также остро заточен на подшипниках. Чуть не порезался. Даже работает не от пяты замка. Здесь всегда скос, чтобы палец не наминал. Даже вот... не успел. Вот так тоже работает. Если вот здесь... Это очень классная модель. Он основан на модели Argo. Я хотел сделать так, чтобы был нож и вот так открывался, и об обух открывался. Но выглядел вообще дурно таким образом. Некрасиво. Пришлось сделать вот так. Но хотел я сделать так, чтобы как бы один лайнер, все было одинаково, но не получилось. Там надо было менять вместо штифта и так далее, и так далее. Но в целом они очень схожие. Вот представьте здесь, что нету, вот точно клинок Argo получается. Рукоять почти так же, немножко изменения вот в этой части. Также заточен очень остро. Сейчас бумажку найду. Как-то так. Спасибо всем, друзья. До свидания.